Получается, это тоже Локи? Конечно. Ладно, бывало и страннее. Вариант Локи, который является аллигатором, без всяких сомнений сделал сериал о брате Тора намного милее и уютнее, ведь не восторгаться этим животным, у которого есть собственный шлем с маленькими рогами, просто невозможно. Любитель вина и водных процедур имеет крайне полезные навыки, которые варьируются от распознания лжи до профессиональной ампутации кисти руки. Надеемся, второй сезон не забудет о Кроке Локи и обязательно покажет нам дальнейшие события из жизни этого замечательного животного.